Программа «Актуальное интервью» в студии Дарья Каролинкова. Здравствуйте. 25 марта в стране традиционно отмечают День работников культуры. И сегодня у нас гость в студии Мария Турантаева, первый заместитель министра культуры и духовного развития республики. Здравствуйте. Добрый день. Мария Васильевна, вот в первую очередь хочется вас поздравить с этим профессиональным праздником. И вот расскажите, пожалуйста, вот о прошедшем республиканском культурном форуме в целом, как он прошел, по каким направлениям. Совершенно верно. Буквально на той неделе, 19-20 марта, у нас в городе Якутске прошел республиканский Якутский культурный форум под общим наименованием «Артида. Новый цивилизационный код». И в рамках данного форума у нас активное участие приняли деятели культуры и искусства, работники культуры в количестве более 1500 человек. У нас работало по 10 направлениям работали панельные сессии. В том числе мы разбирали, каким образом будет работать, например, артистический центр эпоса искусств. Кроме того, разобрали вопросы, касающиеся библиотечного дела, музейного, архивного дела. Театральные зрелищные учреждения, концертные организации также собирались и обсуждали, каким образом они будут в дальнейшем работать. Кроме того, очень интересная тема была у нас инклюзия в культуре и искусстве. То есть это получается, каким образом культура в целом будет взаимодействовать именно по направлению инклюзии. Это достаточно современно и актуально на сегодняшний день. Кроме того, обсуждали вопросы учебных заведений. У нас в прошлом году мы организовали управление учебных заведений при Министерстве культуры. И как раз-таки данное управление, оно активно в этом году начинает развиваться и, естественно, работать по всем направлениям. У нас и детские школы искусств, которые они курируют, а также наши 4 средних профессиональных образования и одно высшее учебное заведение как раз под кураторством их находится. А вот какие сейчас мероприятия включают в план проведения Года культуры в целом? Да, у нас, во-первых, мы благодарим нашего главу Айсена Сергеевича Николаева за то, что этот год объявил Годом культуры. И прежде чем рассказать о планах, которые у нас в этом году будут, план мероприятий у нас достаточно обширный, большой, это более 90 мероприятий в этом году запланировано. Часть из них уже в первом квартале мы уже практически некоторые из них завершаем. И у нас прекрасная новость. Буквально вчера Айсен Сергеевич вместе с министром культуры Афанасием Ивановичем встречались с Любимовой Ольгой Борисовной. Это министр культуры Российской Федерации. Ольга Борисовна Любимова нас поддерживает с самого начала. В начале тоже открытия Года культуры она отправила приветственное видео поздравления для всей республики. Да? И вот как раз-таки состоялась эта историческая встреча, на котором были обсуждены очень большое количество вопросов, которые касаются непосредственно и театрального развития, и театрального дела, и строительства, и национальных проектов и так далее. Это вот только то, что внутри республики, а за пределами что-то планируется? Да, конечно, у нас достаточно большое количество международных фестивалей. У нас в этом году буквально летом с 25 числа состоится «Книжный ветер». Это международный такой книжный фестиваль, который у нас соберет тоже свыше 80 человек из разных стран, из разных регионов Российской Федерации и так далее. Вот. А сколько по республике насчитывается сейчас работников культуры? 10 тысяч работников по отрасли культуры на сегодняшний день. У нас, если посмотреть, то львиная доля, конечно, это наши деятели, работники культуры, которые проживают в сельской местности. У нас в республике 36 государственных учреждений, в которых трудится также 1000 с лишним человек. А остальные, конечно же, у нас распределены по всей республике. Мария Васильевна, сейчас может быть какая-то работа ведется по обеспечению кадрами именно сельских поселений? Да, как я уже говорила, у нас большое количество учреждений культуры, которые находятся в селах. Это 502 библиотеки, 489 клубов, 98 музеев. В общей сложности, конечно же, мы испытываем определенный кадровый дефицит, можно сказать. И благодаря президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, у нас с прошлого года работает такая программа, которая называется «Земский работник культуры». И, конечно же, благодаря земскому работнику культуры в прошлом году мы трудоустроили 11 специалистов, в том числе из других регионов также к нам приехали и сейчас очень хорошо работают на местах. В этом году у нас запланировано заполнение 27 вакансий. И в прошлом году по инициативе нашей республики мы проработали с Минцифрой Российской Федерации
с Министерством культуры Российской Федерации и вместе с Министерством инноваций нашей республики и Министерством культуры, да, подготовили земского работника культуры через единый портал госуслуг. То есть через государственные услуги можно подать заявление. Буквально с 12 января по 14 апреля каждый желающий, кто хочет уехать в районы, в ЛУСы и так далее, да, и поддерживать, конечно же, сельскую культуру и в целом работать в культуре, и при этом получить вознаграждение в размере 2 миллиона рублей, то это очень хороший шанс. И для того, чтобы это было очень удобно, мы как раз-таки заявления собираем через единый портал государственных услуг. А сейчас вот известно, сколько уже подали, может быть, заявлений или... Да, на сегодняшний день подано заявление свыше 100, но такое имеется в виду количество, которое мы сейчас перерабатываем. Я думаю, что вот последние недели, особенно последние 2 недели в апреле, конечно же, количество вот этих желающих вырастет, потому что когда в прошлом году тоже обрабатывали, в последний момент очень много желающих было. Но в этом году просим, чтобы успевали, осталось, скажем так, более полутора месяца успевать, чтобы подать заявки. А они вот направления сами выбирают или это как-то распределяется вот в первую очередь или вторую очередь? Да, конечно, там, когда вот, например, через госуслуги подает человек, допустим, заявление, там сразу же на выбор как бы предлагается либо район, в который они предпочтительно хотят поехать, либо вакансия, такие дисциплины, профессии, которые необходимы непосредственно для того или иного района. Это в основном у нас преподаватели детских школ искусств, хореографы, художественные руководители и острая нехватка, можно сказать, пианистов. А сейчас известно, вот какие районы больше нуждаются в преподавателях? Да, у нас, конечно же, это Арктический район. У нас там острая нехватка преподавателей детских школ искусств, поэтому мы, естественно, в приоритете держим. В прошлом году тоже приоритетно направляли туда специалистов, и в этом году также. Это вот по вот таким творческим профессиям? Да, абсолютно все творческие профессии, касаемо именно работников культуры. Мария Васильевна, вот сейчас вот какие профессии вот наиболее востребованы у нас в сфере культуры конкретно, если смотреть? Да, ну у нас, если так аналитику проводить, то, конечно, количество специалистов, которые вот нам необходимы по музейному делу, их достаточно большое, например. Библиотекари тоже необходимы, потому что это такие профессии, как бы казалось, как будто их много, но тем не менее, вот иногда бывает в этом направлении тоже дефицит кадров. И сегодня остро не хватает еще технического персонала. Вот самая как бы боль, можно сказать, наших театров, когда не хватает технических специалистов, работников сцены. Ну и, соответственно, еще есть такое как бы направление, которое на сегодняшний день очень сильно развивается, это цифровые, как бы связано с цифровой трансформацией. Это специалисты там по искусственному интеллекту, можно сказать. Да, и, конечно же, культура, так же, как и все остальные отрасли, активно начинает внедрять внутри себя непосредственно цифру. Поэтому в данном направлении очень нам необходимы такие специалисты. А это вот нехватка по всей республике или только в Якутске? Или как? На самом деле такая нехватка, она по всей России, можно сказать. Да, если так глобально брать. Но у нас, конечно же, и в городе Якутске очень большая такая как бы потребность, и в районах, естественно. Особенно в последнее время мы очень много наших районов приобретают светодиодные экраны, в общем, такую систему, в котором тоже нужны необходимые специалисты. Поэтому как раз-таки основной задачей вот нашего управления учебных заведений, про которые я ранее говорила, да, у них такая задача тоже стоит, чтобы контрольные цифры приема как раз-таки балансированы были, чтобы, ну, с учетом нехватки вот этих профессий. А с чем вот это связано? Вот как замотивировать молодое поколение выбирать это именно культуру, именно это дисциплины? Такие творческие, может, профессии? На самом деле каждый человек является творческим, как бы, ну, имеет творческий потенциал определенный. Конечно же, тем более человек, который проживает в Якутии, он является наиболее творческим, мне кажется, потому что в длинные холодные зимние вечера человек что умеет? Умеет только заниматься творчеством, можно сказать. Конечно, это и другие профессии, естественно, есть, но тем не менее человек, который открывает себе творчество и при этом начинает служить ему, то он, естественно, дает себя всего, потому что культура и искусство не терпит как бы таких ни лени, скажем так, ни отлынивания там и так далее, а требует постоянного каждодневного служения. А если вот, тем более доступное образование у нас в республике в этой сфере, а если вот мероприятие в этом году, к которому вот министерство особенно готовится?
Да, у нас есть достаточно большие события. Мы ожидаем открытия нашего артистического центра эпоса и искусств, высшей школы музыки, где мы эти мероприятия очень долго ждали и к этому очень активно готовимся. И вот в рамках культурного форума мы также провели в спортивном комплексе «Триумф» мероприятие, которое стало, можно сказать, одним из первых таких государственно-частных партнерств. Так звучит Якутия. Когда, например, предприниматели молодые, как раз это молодые ребята, с которыми мы в сотрудничестве организовали данное мероприятие. И это на самом деле дало очень даже неплохой результат. И, конечно же, у нас в этом году большая ответственность, потому что у нас наши юбиляры, старинные театры, например, Русскому театру в этом году 135, и очень много мероприятий в рамках данного 135-летнего юбилейного, да. Потом 120 лет нашему Саха-академическому театру, там, а также нашим выдающимся деятелям Сорону Малону в этом году 120 лет, Алампа Анипанису Ивановичу Сафронову 140 лет, например, да. А также наш глава Айсен Сергеевич в этом году объявил третье десятилетие Аланхо, поэтому по Аланхо у нас очень большие грандиозные мероприятия в том числе. Ну и, конечно же, какие мероприятия без ИСЭХа? Летом, конечно же, у нас два самых таких крупных мероприятия. Это у нас ИСЭХ Туймада и ИСЭХ Ланхо в Кобяйском районе. Мария Васильевна, ну и напоследок, может быть, какие-нибудь пожелания в День работников культуры, мотивацию для молодых, может, преподавателей? Да, на самом деле, вот та помощь, которая вот она оказывается с федерального министерства, это земский работник культуры, да, это же очень хороший шанс на самом деле. Когда студент заканчивает вуз, ну, имеется в виду, имеет целевое обучение, ну, имеет направление, можно сказать, это значит, человек обеспечивается уже работой, и при этом приятный бонус получается, с одной стороны, в размере 2 миллионов. И это раз. И во-вторых, хочется пожелать нашим студентам терпения, потому что, конечно же, искусство, культура, оно терпит, как я уже говорила ранее, да, что оно терпит постоянного служения. Хочется пожелать всем здоровья в обязательном порядке, хочется пожелать всем счастья. И, конечно же, в этот прекрасный весенний день для работников культуры всего самого-самого наилучшего. Спасибо, Мария Васильевна, что сегодня к нам пришли, рассказали такую подробную информацию. Я думаю, этот праздник пройдет на ура, и в течение этого года будет очень много побед и успехов. Большое спасибо. Ну, я напомню, это была программа «Актуальное интервью». До встречи.